지구 멸망까지 남은 시간은 45분. 그리고 우주에 홀로 남겨진 한 남자는 지상에 있는 딸을 살리기 위해 자신의 모든 걸 포기합니다. 오늘 소개할 영화는 재난보다 더 처절한 감정을 보여준 SF 영화 플래닛입니다. 우주에서 지구를 향해 거대한 소행성 파편들이 접근하고 있습니다. 하지만 사람들은 두려워하지 않습니다. 정부는 그것이 위험한 재난이 아니라 아름다운 유성우 쇼가 될 거라고 발표했기 때문이죠. 그리고 오늘의 주인공 15살 소녀 레라도 그 사실엔 큰 관심이 없습니다. 세상 모든 것이 마음에 들지 않는 사춘기 소녀였으니까요. 레라는 지금 엄마의 재혼도, 새로운 가족도, 그리고 자신을 떠난 아빠까지 모든 게 불편합니다. Лер, к брату на день рождения не опоздай? А ты можешь еще медленнее идти? 늦게 도착한 레라는 코치에게 잔소리를 듣게 되지만 Освобожденные по состоянию здоровья. 남자친구 미샤를 보자 금세 미소를 짓습니다. Арабова, ты чё шибанутая? Тебе не холодно? Встали на старт. 운동복으로 갈아입은 레라는 압도적인 속도로 달려나갑니다. 하지만 그 순간 미샤가 준비한 폭죽 소리가 터지고 레라는 갑자기 몸을 떨기 시작합니다. 숨조차 제대로 쉬지 못하는 레라. 사실 그녀는 과거 화재 사고로 심각한 화상을 입었던 아이였죠. 몸에 남겨진 흉터는 아직 끝나지 않은 공포였습니다. Рано, я же тебя просил после тоста. 의붓동생 예구르의 생일 파티. За 8-летие своего сына. Егорка, будь здоров. 하지만 레라는 촛불조차 제대로 바라보지 못합니다. 작은 불꽃 하나가 그녀를 다시 과거의 기억으로 끌고 가버리죠. Лера! Ты можешь, пожалуйста, хотя бы на дне рождения брата вести себя нормально? Мама, он мне не брат. Ну, конечно, брат не брат, отец не отец. 그리고 그 순간 У тебя телефон звонит. 우주에 있는 친아빠에게 전화가 걸려옵니다. Как расстроен? Отец не отец. 레라의 상태를 걱정하는 아빠. Я снова похож обострение. Сегодня на стадионе какой-то фаер заболели. Она увидела и на ногах даже не смогла удержаться. 하지만 레라에겐 Пора уже признать, у нас девочка с особенностями. 이 모든 말이 변명처럼 들릴 뿐입니다. Я для вас просто проблема, да? Лера. Лера! 결국 쌓였던 감정이 폭발해버리죠. 레라의 친아빠 아라보프는 Вот инженер Арабов. У вас учащенное сердцебиение. 우주정거장 미르에서 근무하는 베테랑 우주비행사였습니다. 그리고 그는 Далеко остались видеофайлы. 고성능 AI 미라를 이용해 지구에 있는 딸을 몰래 지켜보고 있었죠. Камерам на стадионе тоже в рамках тестирования подключился. 누군가에겐 규정 위반이었지만 Что за дочка, Валера? 아라보프에게 그건 Видишь, все почистил. Валера, если ты почистил с нашей стороны, то входящий трафик на станцию ты не скроешь. 멀리 떨어져 있는 딸과 연결될 수 있는 유일한 방법이었습니다. 따분한 우주 생활 속에서 딸은 그가 버틸 수 있는 마지막 이유였죠. Ты понимаешь, что ты под трибунал нас всех подводишь? Больше не повторится. Второй будет проходить над Тихоокеанским регионом завтра в 8:19 утра. 정부 역시 소행성 파편의 움직임을 예의주시하고 있었습니다. Да, но только в том случае, если наши сенсоры не ошибаются. 그리고 곧 최악의 가능성이 제기되죠. Астероид, скорее всего, сложносоставной. И часть его пород может не поддаваться анализу нашим оборудованием и теоретически двигаться по другой траектории. 소행성의 궤도가 바뀌고 있다는 것. Предположить, что сенсоры ошибаются, вот, то осколки будут двигаться по другой траектории, нерасчетной, понимаете? А проходят они как раз над Тихоокеанским регионом. 이론상으론 지구 전체가 위험해질 수도 있는 상황이었습니다. Я предлагаю эвакуировать Приморский край. Ну и Хабаровский край. Ну и Магаданскую область.
На всякий случай. 하지만 시민들은 아직 모릅니다. 곧 도시가 무너질 거라는 사실을. Может, мы сейчас начнем сразу землю эвакуировать? Что мелочиться? 사람들은 여전히 하늘 위 유성우 쇼를 기다리고 있었죠. Прикинь, завтра реальный конец света будет. Не, не будет. Но меня предупредили. 레라는 겉으로는 아빠를 밀어내고 있었지만 마음 한구석에서는 믿고 있었습니다. 우주비행사인 아빠라면 분명 자신을 지켜줄 거라고. Егор! 그리고 우붓동생 예고르 역시 Говаривали, что ты не заходишь на мою половину. 조심스럽게 누나에게 다가오죠. Ты ушла просто. 먹지 못한 케이크를 챙겨주고 Ну так что вы завтра с Борисом на сопку едете? Ходи завтра да сними. Из города ничего не видно будет. Иди сюда. Стройку заброшенную видишь? 별이 잘 보이는 공사장 옥상 자리도 Охраны нет, в заборе дырка. Можешь залезть туда и снимать. Оттуда точно все видно будет. 함께 이야기합니다. Все, брысь мою половину. 서툴지만 둘은 조금씩 가족이 되어가고 있었죠. Привет, Владивосток! Всем доброго утра! Сегодня у нас понедельник. Казалось бы, да? Но по своей красоте события гигантский астероид, прилетевший к нам из созвездия Кита, пролетит в непосредственной близости. 드디어 소행성의 우주쇼까지 45분이 남았습니다. Не пропусти это уникальное событие. 정부기관과 우주비행사들은 비상경계태세에 들어가고 Все наземные службы в режиме повышенной готовности. 반면 시민들은 축제를 기다리듯 들떠 있습니다. Давай пятюню, бандит. Сегодня с ним съездить. Снимем в другой раз его эти звезды. 그리고 그 순간 Валер, 14 сектор, укрупни, пожалуйста. 관측 결과 Гена, что это? Почему кластер пересекает Луну 소행성군의 폭이 с этой стороны? 예상보다 훨씬 넓다는 사실이 발견되죠. Скорректируй диаметр астероидной группы согласно новым данным. Мира. Анализ. Согласно скорректированным данным, кластер астероидной группы пересекает траекторию станции. Рекомендую срочно начать маневр уклонения. 이건 더 이상 쇼가 아니었습니다. 진짜 재난이 시작된 겁니다. Мира, район падения осколков и площадь поражения. Площадь поражения включает Австралию, архипелаг Новой Зеландии, остров Окинава, Приморский край, Южную Корею. Подробнее про Дальний Восток. Вывожу данные на экран. Мира, звони Олег. 아라보프는 급하게 딸에게 연락합니다. 하지만 레라는 아빠의 경고를 무시해버리죠. Арабов, ты совсем уже? Лера, посмотри в окно! 그리고 바로 그 순간 하늘이 무너지기 시작합니다. Что это? Приготовиться к столкновению. 건물이 무너지고 도로가 갈라지고 수많은 사람들이 순식간에 목숨을 잃죠. 우주정거장 역시 충격을 피하진 못합니다. Выжил один член экипажа. 아라보프를 제외한 승무원들은 Вы, борт-инженер Арабов. 모두 사망. Валера, цел? Да, цел. Мы не можем использовать запасы энергии станции для связи с Землей. Поэтому мы передаем всю программу эвакуации Мире. Валера, у тебя одна задача. 통신까지 끊기면 Просто слушаться ее. 그는 영영 우주에 갇히게 됩니다. Понял.
Станция войдет в плотные слои атмосферы через 3 часа 14 минут 15 секунд. 하지만 아라보프가 가장 두려운 건 자신의 죽음이 아니었습니다. Определи последние точки местонахождения телефона Леры. 지금 지상 어딘가에 있을 Проверь базы камер с распознаванием лиц. 딸이었죠. Нужно предупредить, что использование системы поиск приведет к ускоренной разрядке резервных аккумуляторов инженерного... 아라보프는 마지막 방법을 선택합니다. Найди ее, Мира. AI 미라를 이용해 딸과 직접 연결하는 것. Так, ну-ка. Лера. Лера, ты слышишь меня? 그리고 기적처럼 레라와의 통신이 이어집니다. Доча. Слава Богу, ты жива. 하지만 이미 레라는 붕괴된 건물 잔해 아래 깔려 있었죠. Мира обнаружила сигнал твоего телефона, но он разбит. Для связи не годится, поэтому я подключился к другому устройству. Просто протяни руку. Молодец. Пап, ты меня видишь? Ага. Нашел живого! Северное крыло! Магазин игрушек! 겨우 구조되지만 Давай руку! Тихонечко, давай! Аккуратно! 도시는 이미 아수라장. Смотри, вот там на набережной, у моста, разбили лагерь. Алло, Фарабов, в порядке, что с Лерой? Где она, ты знаешь? Сейчас его соединим. Лера? Мама? В университетской библиотеке тут госпиталь развернут. Это Лера, с ней все в порядке. Егор тоже в порядке. Их сейчас всю школу везут сюда. Лера, ты слышала? С Егором все в порядке, пожалуйста, Егор. 그런데 레라는 이상한 직감이 듭니다. 동생 예고르가 위험에 처해 있다는 걸. Егор точно есть в списках? А я не знаю. Там у них нет фамильных списков. 예고르가 있는 곳은 당장이라도 무너질 것 같은 공사 현장. Он пошел снимать метеоритный дождь. О чем ты? Куда он пошел? 사실 레라는 그동안 동생을 가족으로 받아들이지 못했습니다. 하지만 재난 속에서 처음으로 깨닫게 되죠. 자신이 이미 가족이 되어 있었다는 걸. 결국 레라는 목숨을 걸고 동생을 찾으러 갑니다. Лера! Мира, что со связью? Вызывай Леру. Станция переводится в режим гибернации. Разрыв электрической связи между отсеками. Станция летает на ту сторону. В текущем положении выход в открытый космос крайне нежелателен. 우주에서는 아라보프 역시 딸을 살리기 위해 죽음을 각오한 우주 유영을 준비하고 있었죠. В открытый космос. 무너져가는 공사 현장. Егор, я сейчас! 레라는 끝없이 위로 올라갑니다. 그리고 Расстояние до лабораторного отсека. 더 높은 우주 위에서는 Подтверждаю соответствие длины кабеля расчетному расстоянию. 아라보프가 딸을 위해 죽음을 각오한 채 움직이고 있었죠. Шине теплообмена и утечку. Мира, да помолчи ты уже! Мира, почему у нас кабеля не хватает? Расчет длины кабеля и расстояние точек соединения верный. Нет, неверный. У нас нет другого выхода! 결국 둘의 통신은 다시 연결됩니다. Лера! Фарабов, ты где был? Я нашла его! Я нашла Егора. Мира, проложи для них маршрут с учетом устойчивости конструкции здания. Мира уже ищет выхода. Дайте с нами говорить. Да, это Рабов к нему подключился. Ко всему может подключиться. Он нам поможет? Конечно, он поможет. Устойчивость здания нарушена. Вероятность обрушения 97%. 아라보프의 계획대로 움직이는 레라와 예고르. Ты говорила, что твой папа может ко всему подключаться. А что, если Мишка не работает, и он теперь к светофорам подключился и так указывает нам путь? Сейчас мы проверим это, ладно? Видишь? За мной! Знаешь, Мира,
А неплохая была идея со светофорами. Мои расчеты показали, что помощь с сопровождением Леры в безопасное место – это самый короткий путь к тому, чтобы убедить вас покинуть аварийную станцию. Ну, убедила. С нас не улетят, Егор. Убегай от меня далеко, Егор. 하지만 갑작스러운 충격파가 덮치고 예고르는 멀리 날아가 버립니다. Анализ. Произошла детонация малого бака на корме трансатлантического танкера в бухте Золотой Рог. 충격으로 귀에서는 피까지 흐르죠. Также были уничтожены взрывом пожарные суда и силы МЧС, осуществлявшие тушение танкера. Так, проанализируй динамику распространения пожара и вероятность повторного взрыва. Быстро! 기적처럼 남자친구 미샤와 다시 만나게 됩니다. 하지만 진짜 위기는 이제부터였습니다. Только что в порту произошел взрыв, прямо рядом с лагерем. Я проанализировал. Если взорвутся другие, полгорода снесет. Да нет там никаких пожарных! 폭발한다면 주변은 전부 불바다가 됩니다. А у меня там дочь, понимаешь? Знаешь, что не поняла. Напоминаю, через 23 минуты 37 секунд наша станция войдет в атмосферу Земли. Ира, свяжи меня с Лерой, найди любое устройство рядом с ней. Я думал, связь не работает. Алло, да? Передай трубку. А вы это, мент, что ли? Нет, я космонавт, Миша, мне сверху видно. Все, ты так и знай, понял? Танкер, видишь? Там недавно был взрыв. Сдетонировал малый бак. Огонь подберется к основным бакам. Взрыв снесет полгорода, понимаешь? Я тогда предупрежу людей, я... Ты сообщи Лера, остановись. спасателям. Спасатели далеко, они не успеют. Люди тебя не поверят на слово. Арабов, ты же ко всему можешь подключиться, так подключись к этой системе. Лера, я пробовал. Система старого образца. Но вручную. А вручную там просто некому. 레라에겐 불길 자체가 가장 큰 공포였죠. Путь до ближайшего бункера. Там безопасно. Я вас проведу. И прятаться как можно дальше. 화상 흉터, 끔찍했던 사고, 그리고 평생 도망쳐왔던 기억들. Ты сказал, спасатели не успеют. Ну, мы-то здесь. 하지만 이번엔 달랐습니다. 누군가를 살리기 위해 레라는 스스로 불길 속으로 걸어 들어갑니다. Вы там с ума посходили, что ли, а? То есть на твою помощь я могу не рассчитывать. Я правильно поняла? Лерда, да ты кем себя возомнила там, а? Супергероем? Нет, я не супергерой. Я девочка с особенностями. Забыл? Это вообще-то подарок был! Лера! Черт! Ты что, прикалываешься? Я видел ожоги, когда мы Егора в вертолет сажали. Ты стесняешься, что ли? Нет, я ими горжусь. А вот этим уродством ты бы тоже гордился? Я не вижу никакого уродства. Я вижу перед собой человека. 그리고 미샤는 레라의 흉터를 부끄러운 상처가 아니라 살아남은 흔적이라고 말해주죠. Да, я бы гордился. 레라와 미샤는 유조선 내부로 들어갑니다. Просто по указателям надо идти. Куда? Направо. Я тебе сказал, ничего не трогать. Сюда. 하지만 불길을 보는 순간 레라는 다시 트라우마에 빠져버리죠. Я буду план, ты еще до сыгрушка к себе, поняла? С папой по ней разговариваем. Сломалась просто. Давай посмотрим, давай. 그때 고장났던 곰인형이 다시 움직이기 시작합니다. Доступно устройство для связи. Лера. Значит так, на вашем уровне везде пожары, вам-то уже не пройти. Вам нужно спуститься в машинное отделение, это единственный выход. 우주의 아라보프가 AI 미라의 도움으로 정확한 경로를 안내하죠. Да, он. Спускайтесь быстро. Батя, у тебя крутой вообще. Семейка дикая. Сверху штурвал, герметизируйте отсек.
Вторая дверь слева. Быстро внутрь. Найди. Так, теперь пульт управления. Папа, Лера, тут что-то не фурычит. Миша, придется вручную. В конце комнаты отсек с ручным управлением. Слышишь? Стой здесь. Я сейчас. Миша, только сразу не входи, проверь температуру. 한편 우주 정거장 미르의 전력은 점점 바닥나고 있었습니다. Контакт с аккумуляторами в лабораторном отсеке утерян. Все системы жизнеобеспечения. Только верни мне связь. Мощности недостаточно. Милая, родная, мне нужна связь с Лерой, понимаешь? 결국 AI 미라가 말하죠. Только при подключении системы поиск к активному источнику энергии станции. Какой еще активный источник энергии? 그리고 그 마지막 전력은 아이러니하게도 AI 미라 자신의 생명이었습니다. Мира. Я не смогу сама себя отключить. Вам придется выполнить это действие вручную. Знаешь, почему тебя зовут Мира? Мира — это двойная звезда. Маленькая питает большую, а большая защищает маленькую. И друг без друга их существование просто потеряет смысл. Красивая метафора. Прощайте, борт-инженер Арабов. 미라는 스스로를 희생하고 우주정거장은 다시 움직이기 시작합니다. 그 덕분에 아라보프는 끝까지 딸의 길잡이가 되어줄 수 있었죠. Успокойся. Тихо, успокойся. Лер? Ну-ка, возьми меня за руку. Вот. Лер, у нас нет времени. 우주정거장이 궤도를 이탈하고 있다는 사실을 알게 된 레라. Пап, ты что, падаешь? 처음으로 아빠를 잃게 될까봐 두려워집니다. Нет, должен быть какой-то выход, слышишь? Должен быть. Тихо, ну-ка не расслезать. Болезнь. 그리고 두 사람은 과거 엘리베이터 사고에 대한 서로의 미안한 마음을 털어놓죠. Нет, подожди, я не должен был их трогать, вообще не должен был. Я просто... Давай, слышишь? Мне не за что тебя прощать. Я просто очень сильно по тебе скучаю. 멀리 떨어져 있었지만 사실 두 사람 모두 Очень сильно скучаю. 같은 상처를 안고 있었던 겁니다. Давай, ты должна жить. Ему не упорно костюм. Надевай, а я буду рядом. Хорошо, пап. 아빠와 함께 추억의 노래를 부르며 레라는 마지막 힘을 냅니다. 그리고 결국 자신의 힘으로 유조선 폭발을 막아내죠. 그 순간 레라를 평생 붙잡고 있던 트라우마 역시 무너지기 시작합니다. 불은 더 이상 두려움만의 기억이 아니게 된 겁니다. 누군가를 지키기 위해 뛰어들었던 순간 레라는 처음으로 과거를 이겨냈으니까요. Я смогла, пап. Я смогла. Продолжайте наблюдение. Сообщите координаты падения обломков, как поняли. Ну что, Арабов, 20? 그리고 더 이상 자신의 화상 흉터를 숨기지 않게 되죠. 그 흉터는 부끄러운 상처가 아니라 끝까지 살아남아낸 흔적이었으니까요. 영화 플래닛은 단순한 SF 재난 영화가 아닙니다. 이 영화가 진짜 보여주는 건 멀리 떨어져 있어도 끝까지 딸 곁을 지키려 했던 한 아버지의 사랑, 그리고 상처를 극복하며 성장해가는 한 소녀의 이야기였죠. 재난보다 더 거대한 건 결국 사람의 마음이라는 걸 보여주는 영화 플래닛이었습니다. 여러분은 영화 속 어떤 장면이 가장 인상 깊었나요? 그리고 여러분이라면 레라처럼 다시 불길 속으로 들어갈 수 있었을까요? 댓글로 여러분의 생각을 남겨주세요. 다음에도 더 멋진 영화 이야기로 찾아오겠습니다.